Слава героям! Слава! Но зачем она им эта слава мертвым? Для чего она им эта слава павшим? Что живое спавшим себя с спавшим? Пани «Тинеджер» хотели бы, э, снимая программу такую о проблеме детского пьянства, э, Может мне отойти, э, а то я. Может вам нет. одному сфотографироваться? Может мне отойти? Как хотите. Я. Нет, я вообще... Я чистый не хочет, но... трезвенник. Нет, нет, не, как вы считаете, есть такая проблема в Николаеве или нет? Огромнейшая. К сожалению, да. Что делать? Фильм у нас называется «Что делать?» Считать Ленина и Чернышевского. А Ленин был трезвенник до крови. При нем был сухой закон, вы же знаете, да? Да. И... Увлечь детей физкультурой. Увлечь детей трудом физкультурой. физкультурой. Организовать разные, разные такие хорошие... Прус. Да. Учеба. <плес> да. И, да. Собственно говоря, э -э от знаний зависит собой. Смешно, вот, все собой. Совершенно не видит. Главное знание. Чуди, надо. Спасибо. Да. да ничего не увидит. Ничего не увидит, это вам. Там мы его тоже снимем при него. Нельзя представляться? Там можно, но ну, капитан там, там, и там, и там и все. Подожди, один вопрос. скажи, Есть в Николаеве проблема детского пьянства, табакокурения и наркомании? Мы ну, задаем... ну как вы думаете, конечно, а откуда есть. я знаю? Мы всем задаем этот один вопрос. Есть эта проблема? Есть, конечно. Есть. Как, на есть. Раз, вы как, делать? как делать? Что делать? Ну, а, в администрации ну, Николаев спросит. Спасибо. А, Олег, кому представитель организации путь православных. Мы представители телевизор компании Тинедж, весьма программу о проблеме среди подростков курение и потребление наркотиков как вы думаете существует ли такая проблема в вот. Николаеве, в Украине вообще? Конечно, проблема существует и проблема очень серьезная. И как бороться Как бороться нужны? Альтернативные центры на базе наркологии для желающих э, избавиться от этой проблемы, потому что не все из больных э, этой проблемой желают избавиться. Но есть такие, которые вот подходят, спрашивают, куда спрятаться от наркотиков. В тюрьме он есть, в больницах он везде есть, в наркологии тоже проникает, на везде. И в центр проникает. Сами ну родители наркотики. Но есть люди, которые уже серьезно решили избавиться от этого, но им негде. негде то есть не, негде спрятаться от него. Вот нужны центры со спецперсоналом, с охраной, чтобы туда наркотик не мог проникнуть. И специально для этих людей. Вот. И, естественно, там должна работать психологи, духовенство обязательно. Чтобы проблема это не только психологическая, а духовная. Ну, первый и Это демоническая проблема церковь И вот только вот в таком условии можно с ней бороться. Никакие средства с Запад, никакие не, не, деньги тут не помогут вообще никак. Не, не, никому. Вот. Все это ерунда. Все, на этом все делается бизнес. На всех этих фондах и всех остальных. Есть наркология, официально Нужно посадить людей на зарплату, которые будут работать. Милицию, которая не будет туда пропускать наркотики. Желаю. Люди хотят спрятаться от наркотика, а спрятаться нет. Вот проблема. Вот это главная проблема. Спасибо но все тоже. Сможем ли мы? Смотрите, какая, как нас много. Нас же очень много. Сможем ли мы с новой властью, которые вот здесь все очень ждали, все очень надеялись, что придет эта власть власть. Сможем ли через год? Ну давайте отметку сделаем. Давайте сделаем отметку год. Все-таки ликвидировать в Николае и Николайской области — это подзорное явление под названием детское пьянство и на, на, наркомания. Детская. Или нет? Или не сможем? Для этого будем делать все возможное. Сказать, что мы все ликвидируем, но это пообещать, я не думаю, же реальные вещи. И не потому, что власть этого не хочет. Власть будет делать все и вся. Но основа основа все-таки в семье, а не в ну первое дело, мы проведем круглый стол пройдем, большой, расширенный. Пройдем. Мы создадим штаб. Под... Пройдем, создадим, создадим. Что еще хочет Юрий? Ну, для начала круглый стол. Хорошо. Для начала круглый стол. Хорошо, Спасибо. Да. сделай фотографию. Спасибо. Я вас знаю. Вряд ли, наверное, сейчас кто-то не знает вас. Да ну, мне прям уже так как вы думаете, существует ли проблема? Нет, нет. Подожди, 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 подожди. Владимир Иванович, знает, что такая проблема существует. Нас, нас один вопрос: что делать? И сумеем ли мы? Смотрите, как нас много. Посмотрите, нас же больше, чем этих наркобарых вонючих. Нас же гораздо больше нормальных людей. Вот молодежь к нам подсоединилась. Они считали, что это нет такой проблемы молодежь. Я думаю, что мы в состоянии. Я имею в виду мы, общество, городская громада в состоянии эту проблему решить, если будем все идти в едином строю и в одну ногу. А то у нас, к сожалению, мы вот с Юрином это уже обсуждали, сегодня так. Говорят вроде да, а когда доходит до конкретного дела, для того, чтобы запретить сегодня то, будем говорить, ту организацию или ту значит, заведение, которое есть подозрение, что распространяет это обоснованные подозрения. Нет, вот давайте, подумаем. То есть, жизнь и исторический опыт показал, что с этим злом надо бороться всем. Один кто-то каким-то одной строчкой закона не поборется, если все люди не поднимутся на эту проблему. Сегодня новое поколение молодежи вырастает. Мы не можем, не имеем права его допустить до этой. Ну, страшной заразы, Мы сегодня празднуем 65 ю годовщину победы. Так вот, что сейчас происходит. Борьба. Это тоже победа должна быть. И серьезная, и очень важная. Которую, может быть, мы через десятки лет мы осознаем, осознаем о том, что мы сделали и для подростка поколения о чем мы его спасли. Владимир, мы откроем общественную приемную все-таки при горы с полкоми для родителей, которые против наркотиков? Я обещал. Те... И мэр обещал, и я обещал. Мы ведем я, так, комендантский чат. Нет, ведем... как пока давай. Не будем я вас... объективно. Давай просто, чтобы, знаешь, само слово комендантский час может быть. А вот то, что общественные приемы, ну, это раз. Второе. Жесткий контроль, как мы с вами говорили, э, за э, вот этими всеми ночными клубами и так далее. Там, где мы знаем, на 90% идет распространение и через кого идет распространение. Вот за это я за двумя руками. Потому что комендантский час могут сегодня трактовать по-разному. Праздник у вас еще спасибо. раз. О, вас, спасибо. Кино, у нас кино у нас не фотокарточка. Вас будут видеть 48 миллионов русскоязычного населения всего мира. Мы представители телекомпании Кинечевик и снимаем такой о проблеме детского пьянства, алкоголь, потребления наркотиков, курения. Как вы думаете, существует ли такая проблема, Николай? А как вы думаете, как можно с ней бороться? Что делать? Что нам делать, нам молодым? Вот вы в свое время победили войну. Вы выиграли фаши... а, хаши а вы должны, Мы можем сидеть, пресекать. Вот где они стоят, пьют или что, подходить, сказать, что -нибудь. нет сейчас у милиции. Милиция должна принимать меры. Родители штрафовать, если они не поддаются. Он молодой, а родители за него отвечают. Давайте я скажу. Спасибо. Вот, очень переживаем тяжело, что среди молодежи много пьяниц и наркоманов. Наше предложение такое, чтобы побольше занять молодежь, чтобы побольше было спортивных клубов, спортивных секций, чтобы больше было секций для детей, бесплатных, чтобы это было все доступно, чтобы дети были заняты, чтобы они получали очень хорошее воспитание, и тогда не будет никакого пьянства, никакой наркоманы. Спасибо. Что делать? Что вы делаете нам, молодым людям, которые хотят от этого действительно избавиться? Я вам хочу сказать, что, чтобы работали производства, чтобы молодежь работала, и у нее не было времени на пьянство и на наркотики. Надо запускать производство. Спасибо. Чтобы они встали в 6 утра и до 4 на работе до 5. А уже уставшие мы будем до курения и не до пьянки, вы понимаете? А так они всю ночь пьют, день спят.

Главное лекарство, оружие, которое это информация. Однозначно. И в Библии написано, в Евангелии от Иоанна, в начале было слово. И слово было у Бога, и слово стало Бог. Так вот, когда мы Начнем говорить об, о главных причинах, почему страдают наши дети. И, как говорится, родители. Это причина в том, что люди не знают.